Расскажи мне, нянюшка, расскажи мне, милая, про того, про буку страшного. Как тот бука по лесам бродил, как тот бука в лес детей носил, и как грызли их белые косточки, и как дети те кричали, плакали. Нянюшка, ведь за то их детей-то бука съел, что обидели няню старую, папу с мамой не послушались. Ведь зато он съел их, нянюшка. Или вот что, расскажи мне лучше про царя с царицей, что за морем жили в терему богатом. Еще царь все на ногу хромал, как споткнется, то гриб вырастет. У царицы-то все насморк был, как чихнет, стекла в трепезги. Знаешь, нянюшка, ты про буку-то уж не рассказывай. Бог с ним, с букой, расскажи мне, няня,